Воу, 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 Виталик, что ты делаешь? Со Молочный коктейль. Я залил в себе молоко, мороженое, фрукты, и теперь надо все хорошенько перемешать. <реклама> Виталик, нам нужно серьезно поговорить. Соузы. Просто ты скоро станешь отцом, а ты сам еще ведешь себя как ребенок. Тебе нужно готовиться быть отцом. Мы все там готовиться? Купи времени воспитывай. Нет, Виталик, мы решили, что ты должен поступить в школу молодого отца. В школу я не вернусь. Я же ни разу не сдавал на истории или Это другая школа. Там учат быть папой. Чтобы стать папой, достаточно и трех минут. Сутка, сутка. Это юмор понимать надо. Чи не пропустив? Ти що, конспектувати будеш? Це ви будете конспектувати. У мене все на підкорочку записується. А це, щоб скучно не було. Надо по-любому забрать его из больницы. не <рес> Скоро вы все станете отцами. И поэтому такие вещи, как телевизор его с друзьями по вечерам, это осталось для вас все в прошлом. Так что надо сто раз подумать, прежде чем становиться отцами. И, между прочим, все хлопоты по дому теперь ложатся на ваши могучие плечи. А если у Зима много свободного времени, то она вас задолбает. <реклама> Мы Стерзин, я много беременной муж. Богдановна, а ну колись, куда это ты намилюваешься? Школу молодого отца, знакомиться. Так он и жусти того с детьями. Меня не как раз такой и нужен, чтобы умел меня и скупать, накормить и, и убаюкать. Итак, у нас сегодня практические занятия. Прежде чем кормить младенца из бутылочки, нужно проверить. Не горячее ли молоко И Если вам горячо, то подождите пока молоко остынет. <реклама> нормальное молоко пить можно, Я просто за грудной вскармливание. Ну, хай, дивится, нагоняя аппетит. Ну Вода в ванночке должна быть нормальной температурой. Мужчина, ну что вы делаете, а? Та ну що такої? У мене вдома три беременні жіни. Ванна постійно зайнята. Нема коли і носки пристернути. Після купання на попку малыша наносимо присипку. О! Кстати, присипка – нормальна тема. Ніде нічого не приєдне чешеться. Рекомендую. Что делать, если проснулся посреди ночи ребенок и требует поесть, попить и сказочку? Да вы лучше скажите, что самому работать, если посреди ночи захочется есть, пить и сказочку. Ну хорошо. А что вы будете делать, когда ребенок кричит? Да перекричу его, чтобы знал, кто старший в доме. Сутка. Так, хорошо. Ну давайте укачаем этого малыша. Убаюкайте его. Не волноваться. Не волноваться. О -о -о. Еще дети хорошо засыпают под легкие монотонные звуки. Например, звук воды из крана. Так подождите, это все получается. Мне всю ночь ситик воды буду наматывать, то я и сам не усну. Ну, а лучший способ убаюкать своего малыша это сказать к как вы его любите. Ну, все, хватит уже кричать. Он только заснул. Нет, ну кто уснул? Он же не настоящий. Отлично. взяла и разбудил. Богдановна, откуда у тебя ребенок? Який дитина? Який дитина? Це я брашку укутала, щоб скоріше созріла. Красивий дитина. П'ять п'ятсот. Багатир. Я не знаю, я не буду одягати цей памперс. Ну це не дитина, це кусок пластмаси. Треба, щоб все було натурально. я за натуральность, но можно мне уже поменять подгузник, то якось некомфортно. шутка, шутка. Ой, ну ладно. Подумаешь, меня не первый раз со школы выгоняют. Я и без вас все умею. Рыба и морозные. Прикольно. А я думаю, в моих зон жен вообще нема вкуса. Привет. Как дела? Может познакомимся? Я не понял. вы тут же хочется забеременеть. У него три беременные жены. Он просто холостыми не стреляет. Прикольная татуировка. Насправді, це не татуїровка, це напоминалка. Ей, Тойк, ти що, забув, що збирався зустріти Тіву з больниці? Не забув? Так а чого ти тоді сидиш? Так я вже йду. Це вам. Тарик, ты забув купити цветы. Кристина. <связано> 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 так ты опоздал, ее уже выписали. А что же она меня не подождала? Она ждала два часа, потом сказала, что соскучилась по тренировкам и уехала. Ясно. Это <связано> вам. Звідси звернувся. Гарно, щоб я забрав собі. Вона просто скоро вйде і родиться. Пригодиться. Ну, ладно, ви здоравчайте. О, Євгенівно, Йов... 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 а на що тобі памперсів, а? Ой, у мене креативна ідея. Памперси впитують влагу. Я памперсами поклею потолок, і мене сусіди не зможуть заливати. Круто. Єва, ти нормально вовсі. Ти только лікарні, тебе не здобуть нагрузки. Какая тебе разница? Ты даже не пришел в больницу, когда меня выписывали. Ну, простыми. Нет. Ты да, ну, я просто не успел. Я был в школе молодой отца. Вот что ты мне рассказываешь? Я больше всего ненавижу, когда ты врешь. Так, Ева. Ева. Все, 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 Виталик, ну ты как всегда. Ева, мы меня три беременные Ты меня должна понять. Давай останемся друзьями. Я понимаю. Спасибо. Ну, если ты уже успокоилась, то слезай, потому что у меня сейчас я ей Виталик. Мапа! Ох дела. Виталик, не кричи. Мама только что легла отдохнуть. Ее подташнивает. Наверное, вот ты был прав, она действительно беременна. Только, может, она просто сюда не то съела. Да нет, я же ем то же самое. Меня не подташнило. Хм. Папа, а ты вообще готов стать папой? <звук> <звук> Конечно. Куда ты? вдруг воно холодное. Треба проверить, те комнатные температуры, те не. О! Це так у в школе молодого отца. Маш, я не знаю, что делать. Малыш не может покакать. А на переезде панду поездом сбила. Ну, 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 ну! Видалик, а ты был в школе молодого отца? Був. Ну, ничего интересного. Как это ничего интересного? Это необходимые знания. У тебя же скоро будут дети а ты к этому абсолютно не готов. <звы> да он, наверное, никуда и не ходил. Я не ходил. Ладно, я вам сейчас всем докажу. <звы> <звы> Виталик, нам не нравятся такие шутки. <звы> ну ладно, мы верим, что ты ходил в школу молодого отца. Ну только распеленай нас. <звы> Не волнуйтесь, суски прокип'ятив. Все, а тепер всім спати. Не бійся, футбол дивіться. Ну, ну от, так не держи Гол! Все Суви радуйтесь. На забыли. <реклама> ну, в наше время стать отцом вообще не проблема. Гораздо сложнее стать настоящим папой.